сопит. Да, да, про тебя говорим, про тебя. Вот сапуля. Вот так он у нас всегда. Его издалека слышно. Если он лежит, он так сопит. Как будто нос плохо дышит. Или что он толстый. Может и толстый, просто лишний вес. Не поверите. 7 кило кот. Кажется маленьким, на самом деле 7 кило. Муж взвешивал, говорит, ну так примерно на руках вычислили около 7 килограмм.